she have to prepare Baolife. Okay? We will ask question after, if you wish. Huh? You want one question during the Вопросы. talk? Oh, it's here. Okay, after. Потом вопросы. Baolife. Baolife. You like it? Нравится? Who knows Baolife before? Who knows Baolife before? Oh. Excusez-moi. Bon, qui connaît Baolife avant? Кто раньше знал, что это такое Baolife? Кто уже знаком с ним ранее? Alors, Baolife, ça me rappelle une histoire. Je ne suis pas impliqué dans Baolife, mais ça me rappelle une histoire. Напоминает мне одну историю. Я не был раньше связан с ним, но это мне напоминает одну историю. Il y a de longues années, mais après Serge, j'étais responsable de la R&D, de recherche et développement, dans une société qui s'appelle Vision. Когда-то очень давно я был ответственным за разработку исследований в плане продукции, научные исследования в компании, которая называется Vision. Et à ce moment-là, pour faire des cosmétiques, j'ai recruté un brillant chimiste. И в тот момент для того, чтобы производить косметику, я нанял на работу просто блестящего химика, qui vivait à côté de nous à Nice, который жил рядом с нами, недалеко, в Ницце. qui est chimiste, expert en toxicologie, Токсиколог et aussi cosmétologue. и также косметолог. On a créé ensemble Мы создали вместе une ligne de produits cosmétiques fantastique. фантастическую линейку продукции. Il s'appelle Millennium Alliance. Millennium Alliance. Alors ça, c'était il y a 15 ans. Это было Je me rappelle plus. 15-20 лет назад. Que cet homme qui est français mais qui est né au Sénégal, И этот мужчина, этот человек, который француз, но который родился в Сенегале, il me disait tout le temps, он мне постоянно говорил: je t'invite dans ma famille я приглашу тебя в свою au семью, Sénégal et tu vas voir quelque Sénégal. chose d'extraordinaire, ce sont les baobabs. и ты увидишь там нечто необычайное. Это баобабы. Bon, je connaissais les baobabs, mais Ну, я знал, je что ne такое savais pas баобаб. qu'ils avaient de telles propriétés. Но Mais я lui, il не en знал, avait что plein у la него bouche. такое качество. Я не знал, что у него такие особенности этого баобаба. Но он буквально только об этом и говорил. Bon, alors pour différentes raisons, moi je suis parti de Vision, lui il est allé ailleurs. По разным причинам я ушел из Vision, а он пошел тоже в другие места. J'ai appris qu'il s'occupait de baobab. И я потом узнал, Je что он recevais занялся régulièrement баобабом. ses Facebook. Я увидел там у него в Фейсбуке. Très bel homme, Очень красивый мужчина. très noir, Очень черный, avec un чернокожий. costume blanc toujours. В белом костюме Très всегда. Очень элегантно. Et alors j'ai suivi ça, et puis aujourd'hui, Я par hasard, отслеживал его путь, je me его retrouve продукцию. dans le baobab. И вот на сегодняшний день, как будто случайно, я оказался с головой в Alors quand Baobabе. Serge et la société m'ont demandé de faire la promotion de Baobab, j'étais enchanté parce que c'est une Когда Серж и vieille наша histoire компания, que j'aurais voulu un jour faire et qui s'est pas fait. когда Серж и наша компания попросили меня углубиться в тему Baobaba и создать рекламную кампанию Baolife, я был очень доволен, потому что это позволило мне как бы сделать то, что у меня была возможность сделать ранее, чего я не выполнил. Alors, le produit contient beaucoup d'ingrédients. Так, продукт, он содержит в себе много ингредиентов, Mais tous les ingrédients но qu'il y a все là-dedans, ils ингредиенты, tournent autour они вращаются вокруг du fruit du baobab. плодов Baobaba. Alors d'abord, évidemment, Вначале, il конечно, faut parler du baobab, de cette надо нам espèce de поговорить géant о Baobabе, qui existe dans plusieurs об этом régions, notamment en великане, Afrique, mais aussi en Australie. который растет, конечно же, в нескольких регионах, в основном в Африке, но также и в Австралии, и в некоторых других странах. Voilà celui qu'on utilise, nous, Вот, тот тип Baobaba, который d'Afrique, используем мы. il s'appelle Adansonia digitata. Называется он Adansonia digitata, африканский Baobab. Bon, mais maintenant, on peut l'appeler comme on veut. Il y А a вообще beaucoup de можно gens qui называть как l'appellent захотим. upside down tree, c'est-à-dire Некоторые его называют upside down tree, то есть c'est un arbre à l'envers. дерево вверх ногами, дерево, растущее корнями вверх. Pourquoi? Parce que si vous Почему? voyez les branches, Потому что если вы посмотрите на его en fait, elles ветви, ressemblent à des racines. на самом деле они похожи на корни. Vous voyez? Alors donc, Видите? c'est comme si un arbre qu'on avait mis à l'envers avec les Это racines en haut. так как если бы взяли дерево и перевернули и корнями вверх. Mais les Africains l'appellent aussi tree of life. Но африканцы также называют его деревом жизни. En fait, tout le monde l'appelle baobab, c'est beaucoup plus simple. Ну, вообще во всем мире его зовут Baobab, так проще. Il peut être très grand, hein. Но Regardez. вообще он бывает очень Très большим. grand. Посмотрите, какой Il огромный. peut être aussi très large, 8 А он mètres также de может быть diamètre.
очень широким, очень толстым, 8 метров в диаметре. Alors si vous n'êtes pas convaincu, Так вот, если вы еще не убеждены, vous allez en Afrique du Sud поедете в Южную Африку et vous allez prendre un verre dans un bar и пойдите выпейте стакан в одном баре, qui se trouve à l'intérieur d'un baobab. вы можете выпить какой-нибудь напиток в баре, который там построен внутри баобаба, внутри voilà. дерева. Là, vous allez à l'intérieur du baobab. Вот et vous вы prenez un verre. заходите прямо в серединку баобаба. Tu étais dedans? Ты C'est был en там Afrique du внутри? Sud, hein? Ну и как? Il a été dedans. Вот он был там, в ЮАР. Non, c'est vrai, hein? Это правда, да. Alors, le problème, c'est que c'est un vieil arbre, mais il n'a pas de règne de... Это очень долго живущее древнее дерево, но оно не имеет On ne peut колец. pas le dater juste avec les... Нельзя определить les возраст rings. баобаба Il только faut за счет faire колец. une technique au carbone marqué. Там нужно специальную технику, да, с карбон-маркерами. Il est tellement dense, le bois, Дерево настолько плотное, qu'on ne peut pas le древесина, brûler. что сжечь ее нельзя. D'ailleurs, les pompiers utilisent cette propriété pour l'utiliser. Кстати, используют именно пожарные качества. Вот это качество баобаба они используют, пожарные. Alors, Так ce вот. baobab, il fait des fruits. Баобаб приносит плоды, Alors, фрукты. c'est pas les petites baies canadiennes, hein, les Это не petites, c'est- маленькие ягодки О, какие-то, нет. кило это вот chaque такие фрукты большие, по килограмму, не меньше. Et vous voyez là, c'est la Вот taille. видите. Là, il y en a pour 2 kilos dans la main. Là. Тут в руке у человека по меньшей мере 2 килограмма. Alors, ce qui est assez hallucinant, Что c'est que si vous l'ouvrez, невероятно, это vous- если вы его vous откроете, vous attendez à trouver comme le coconut, comme le coco du jus. если вы расколете плод, у вас какие ожидания? Ну, внутри какая-то жидкость будет, типа как в кокосовых орехах. Mais vous trouvez déjà des petits cubes Вы находите там de fruits кубики, séchés. кубики, Ça a такие été séché сухие. par la nature. Alors vous avez des Они cubes là. сухие, то есть они их высушила сама природа уже Et en изначально. fait, le fruit du baobab, c'est ça. Ce sont На des самом petits деле cubes séchés. плод баобаба это вот эти сухие кубики. Et de ces cubes-là, on en Из fait une вот poudre. этих кубиков мы Et c'est делаем cette poudre que vous порошок. avez dans le ventre, mesdames. И вот этот порошок у вас сейчас есть в животах, дамы и господа. Alors, on Ну что revient ж. maintenant au baolaf. А сейчас мы вернемся к Баолайфу. Le baolaf, il a 8 ingrédients Баолайф assez содержит importants. 8 достаточно важных ингредиентов. On va en détail aujourd'hui. Je ne vais pas, normalement, quand on va présenter baolaf, je ne vais pas dire tout ça à la fois. On va Обычно, résumer, знаете, hein. когда презентацию я делаю Баолайфу, я не буду так углубляться, не буду так говорить детально. Но сегодня мы будем детально Mais разбираться. je pense que si vous connaissez tous les détails, vous pourrez mieux résumer à votre façon le baolaf. И я думаю, что если вы будете знать все подробности и все детали и понимать их, вы лучше сможете сделать краткое резюме для объяснения, что такое Баолайф. Alors, peut-être que tu peux dire le nom des 8 et on va y aller en détail. Так вот, сейчас мы прочтем вам название этих 8 ингредиентов, и мы с вами их подробно разберем, каждый. Вот, вы можете прочесть сами, да, но я тоже прочту. Первое – мальтодекстрин. Второе – экстракт мякоти баобаба. Третье – фруктоолигосахариды. Четвертое – глюкоманан из коньяка. Конжак у нас еще, да, зовут? Пектин, пятый, шестое, инулин из цикория, седьмое, экстракт ягод ацеролы, восьмое, порошок клюквенного сока. Alors, ça, c'est les ingrédients actifs. Les Это- autres inactifs, on n'en parle pas. Hein. Активные ингредиенты, о других неактивных мы и говорить не будем. Pourquoi la maltodextrine? Почему и зачем мальтодекстрин? Alors là, Анарьях. Vous pouvez mettre en arrière? voilà. Вот. Mais vous les avez sur l'étiquette, hein, Но у вас есть все это на этикетке. par ordre de quantité, Да. exactement comme ici. Именно вот Vous allez точно les так, как trouver и sur тут l'étiquette. написано, это в порядке возрастания. Да? Чего больше всего, то на первом месте. Alors, le premier, c'est la Первый maltodextrine. мальтодекстрин. C'est un mélange de Это sucre смесь important, сахаров, важных qu'on trouve sous сахаров, forme cristallisée, которых мы находим в форме кристаллизированной et qui va nous servir de forme. и которые послужат нам формой Et en même temps, qui va servir à nourrir les bactéries. и одновременно послужат для пищи для бактерий. Je vais vous expliquer après pourquoi c'est Я потом important. вам объясню, почему это важно. Alors, qu'est-ce qui fait si spécial le fruit maintenant, hein? Сам плод баобаба, Ну, фрукт, скажи, что он Альбертина. такого особенного делает?
Ce fruit, c'est le nouveau roi des antioxydants. Этот фрукт – это новый король антиоксидантов. À cause de l'indice ORAC, vous savez, ORAC, c'est un indice chimique qui permet de calculer le potentiel antioxydant de chaque ingrédient. Это глядя на индикатор ОРАК, который показывает именно потенциальную силу, антиоксидантную силу каждого вещества. Как бы измеряется сила антиоксидантов в любом веществе или продукте. Comparé aux autres, Сравнивая с другими, eh ben, ils font pas le poids. они вообще ни в какое сравнение с ним не идут. C'est pour ça qu'on l'appelle le nouveau roi des Вот antioxydants. почему мы называем его новым королем антиоксидантов. Vous allez voir que c'est très important Вы dans, увидите. dans Это очень важно. le bénéfice santé de tout le produit. Именно для пользы всего продукта. La deuxième chose, c'est qu'on contient énormément de vitamine C. Второе, это то, что он содержит огромное количество витамина С. 6 fois plus В qu'une 6 orange. раз больше, чем в апельсине. Aussi, il a beaucoup plus de potassium qu'une banane. Vous savez, quand on prend une banane, c'est pour se donner de l'énergie et en même temps du potassium. Et bien là, si vous prenez le fruit de baobab, vous avez beaucoup plus de potassium avec le baobab qu'avec une banane. Это калий. Это не потассиум, это калий. Значит, в нем огромное количество калия. Вот, допустим, если вы обычно говорите, что калия очень много в бананах, да? Так если вы будете сравнивать, то в баобабе в 6 раз больше. En plus, il y a plein de fibres. К тому же там очень много клетчатки, On va волокон. voir pourquoi c'est important les fibres. Мы увидим позднее, почему настолько важны волокна. 50% du fruit, ce sont des fibres 50% от всего фрукта составляют волокна. qui sont divisées en Которые 75% делятся. de fibres solubles На 75% растворимых et волокон 25% insolubles. и 25% нерастворимых волокон. Pourquoi c'est important? Почему это важно? Les fibres solubles, Волокна, elles sont растворимые волокна. digestives, c'est-à-dire qu'on peut les digérer. Это волокна, которые перевариваются. Les fibres insolubles, elles restent dans l'intestin Они et elles sont растворимые. bonnes avec les sels, mais en même temps, Они не elles ont un très bon перевариваются. rôle sur l'intestin. Они не перевариваются, они проходят весь транзит по кишечнику и потом выходят, да, когда мы идем в туалет. Но они играют огромную роль в процессе пищеварения. Le troisième ingrédient, c'est Третий les ингредиент fructo-oligosaccharides, les FOS. фруктоолигосахариды. Alors ça, c'est la bouffe Вот это exceptionnelle pour les bactéries. еда, исключительная пища для бактерий. C'est un mélange de glucose et de fructose. Это смесь глюкозы и фруктозы. Très important parce que la bactérie, Очень elle важно. adore ça. Бактерии обожают Et это. je vais vous expliquer tout à l'heure pourquoi c'est bon d'aider la bactérie à bien se nourrir. И я потом позднее скажу вам, почему настолько важно помогать бактериям хорошо питаться. Ici, vous Вот, savez, посмотрите, les bactéries, Вы знаете, ça fait partie de бактерии- notre vie. это часть нашей жизни. Mais on le verra après. Но мы И потом посмотрим On позднее. le verra après pourquoi ça fait partie de notre vie, les Почему bactéries. это является неотъемлемой частью нашей жизни. Le quatrième produit s'appelle Четвертый. glucomanane. Называется глюкоманан. Et la plupart du temps, В большинстве случаев on le prend Мы d'une racine qu'on appelle le добываем его из le специального корня, который C'est называется une конжак. racine légumineuse, vous voyez. Это Dans- такой как бы овощ, да, но который корнеплод, вот так бы мы назвали, да. Он То есть балекс- это скорее не просто корень, а все-таки такой овощного типа. On va l'extraire Мы будем des добывать racines экстракт, делать из этих de корней, ce konjac. Hein. из корней этого конжака, порошок делать. Alors, qu'est-ce qui fait ce konjac? Vous savez, Что ce делает этот glucomanane. конжак? Глюкоманан, то Il есть. va absorber l'eau Он будет comme une впитывать éponge. в себя воду, как губка. Et il va И former он сформирует dans l'estomac. определенный комок в Et vous savez que la желудке. distension de l'estomac, elle provoque l'arrivée d'une hormone qui appelle l'hormone de satiété, qui dit stop, ne mangez plus. А вы знаете, что растяжение стенок желудка провоцирует выработку определенного гормона, который организму подает сигнал сытости. Он говорит нам, стоп, больше есть не надо. C'est pour ça qu'on sait que le glucomanane, il vous aide à réduire votre appétit. Вот почему мы знаем, что глюкоманан помогает нам снижать Notamment quand аппетит. vous êtes dans un régime amaigrissant. В особенности, когда вы следуете диете для Он- похудения. En plus,
ce produit-là va Потому vous что aider à réguler le taux этот de sucre dans le sang et le taux de продукт cholestérol. будет помогать вам регулировать уровень сахара в крови, ваш холестерол. La pectine. Пектины. La pectine, c'est encore une fibre. Пектин. Это опять-таки волокно. On la trouve surtout Мы dans les pommes, главным образом находим пектин dans в le яблоках, citron. в лимонах. Alors cette pectine, elle a un rôle fantastique. Пектин играет фантастическую роль. Elle agit, c'est une fibre, hein. Это волокно Elle agit dans beaucoup de choses, Et même on- dans des maladies importantes. влияет очень-очень на много, в частности, на очень важные болезни. On sait qu'elle a été utilisée, en tout cas la pectine de pomme, je crois, Мы знаем, что пектин, во всяком elle a случае, été яблочный utilisée pour пектин, détoxifier был les gens использован qui étaient intoxiqués pendant Tchernobyl. для того, чтобы выводить токсины и яды из организма людей, которые получили заражение в Чернобыле. On avait un produit il y a longtemps, pour ceux qui étaient avec nous il y a longtemps, il y a 8-9 ans, qui était fait à base de pectine. On avait un produit dans Jeunesse А, qui était entièrement fait de la pectine de, je me rappelle plus du nom, mais qu'on a... 8-9 лет назад в Женес, вот те, которые были уже здесь, они вспомнят, у нас был как раз продукт вот такого же рода, который полностью был на основе пектина. Où il y avait eu des études cliniques très sérieuses Где были проведены очень серьезные клинические испытания, pour prouver que ce чтобы produit-là доказать, что этот продукт aidait à détoxifier помогал вывести les radiations токсины dues à Tchernobyl. и яды, которые образовались в организме из-за облучения в Чернобыле. C'est donc une fibre Значит, diététique, une fibre alimentaire. это пищевое волокно. Le numéro 6, Номер 6. c'est de l'inuline Это инулин, qu'on extrait de la chicorée, который мы получаем из цикория, qu'on extrait de la racine de chicorée. Vous voyez là, из корней цикория. on en fait une poudre. Видите, мы делаем порошок. Et cette poudre encore est Et un prébiotique, c'est-à-dire порошок qu'il va опять пробиотик. alimenter les bactéries. Он будет кормить наши бактерии, пребиотик. Le numéro 7, acérola. 7 номер, ацерола. Les baies d'acérola, les voilà, Ягоды ацеролы, дикая вишня у нас еще зовут. qui sont pleines de vitamine C. Они полны витамина С. Mais alors une grosse quantité de vitamine C. Большое количество витамина С. Voilà la Вот. poudre qu'on obtient, et avec Порошок. cette poudre, elle est introduite en baola. Порошок, который мы получаем из ацеролы, именно этот порошок и добавлен в Баолайф. Et enfin, И, наконец, cranberry, le клюква. canneberge. Canneberge, qui est une baie aussi, Клюква тоже ягода, qui a un très grand pouvoir antioxydant. которая имеет огромное антиоксидантное значение. On utilise le jus de Мы используем canneberge сок et on en fait une poudre. и превращаем его в Et cette порошок. poudre elle va dans Baolife. И вот этот вот концентрат потом добавляется в Баолайф. Alors maintenant, je vous ai présenté les 8 ingrédients Вот теперь я вам представил On va les 8 mettre tous ensemble. ингредиентов. Мы их объединяем все et on va вместе. voir quels sont les résultats И pour la santé. посмотрим, как же это повлияет на здоровье. Alors, la première Ну chose, что ж. il y a 3 avantages santé majeurs, plus quelques autres. Есть 3 основных пользы для здоровья, которые превыше всех других. Je vous ai dit que le Я вам fruit, la говорил, pulpe du fruit de baobab était très riche en что antioxydants. мякоть баобаба – это чрезвычайно сильный антиоксидант. Mais aussi le cranberry, Но la canneberge. этими же качествами обладает и клюква. À eux deux, ils ont un pouvoir antioxydant énorme. Так вот, оба они вместе взяты. Alors Да, ça, это дает действительно огромный антиоксидантный эффект. ça, c'est important pour Это la réparation de важно l'ADN. для восстановления L'ADN, vous ДНК. savez, il est DNK. oxydé en permanence. Вы знаете, там постоянная оксидация, постоянное разрушение. C'est aussi très important pour Это также une petite batterie крайне qu'on appelle важно les mitochondries. для маленькой нашей бактерии, которая Да. называется митохондрия. Les mitochondries elles sont dans toutes nos cellules. Митохондрии, они содержатся во всех абсолютно Et наших leur rôle, клетках. c'est de transformer Их роль l'énergie превращать qu'on leur amène avec les aliments, qu'on appelle les calories, энергию, которую мы привносим в организм вместе с пищей, которую мы называем калориями. elles vont les transformer Митохондрии должны превратить еду en une énergie disponible pour le corps humain qu'on appelle ATP. в энергию, чистую энергию, которая необходима для нашего тела, которую мы зовем АТФ. Et ça, c'est très important. И Pourquoi? это очень Parce важно. que les Почему? mitochondries sont extrêmement sensibles. Потому L'ADN, что- il y a de l'ADN dans les mitochondries, ils sont très sensibles à l'oxydation. ДНК в митохондриях, они крайне чувствительны к оксидации.
Donc, la première chose Значит, que vous avez первое, dans ce produit, что вы имеете в этом c'est продукте, plus это d'énergie больше et de l'énergie en энергии permanence. и постоянный уровень энергии. Grâce à la mitochondrie. Hein. Благодаря митохондриям. Donc, une meilleure... Значит, on se remet de son activité physique. когда у нас активная какая-то физическая деятельность, у нас восстанавливаются силы быстрее. En permanence, on peut mieux se rétablir d'un effort intense. Вообще мы восстанавливаемся быстрее. В любом случае, восстановление сил у нас быстрее в организме. Maintenant, on arrive à le deuxième bénéfice qui est celui-là fondamental. Подошли ко второй пользе от продукта, который является просто фундаментальным. On appelle ça la connexion entre Мы называем это nos bactéries, l'intestin et le cerveau. связью между, как бы подключением, связью, которая существует между нашим мозгом и нашим кишечником. Alors, vous savez qu'on a 60 000 milliards de cellules humaines. Вы знаете, что у нас есть 60 тысяч миллиардов человеческих клеток. Dans chaque cellule, il y a 30 000 gènes. Клеточки 30 тысяч генов. Nos bactéries, Наши бактерии, il y en a 100 fois plus. их в 100 раз больше. Et elles totalisent 3 millions de gènes différents. И они включают в себя 3 миллиона различных генов. Alors, il faut savoir Так вот, que нужно знать, что un gène, c'est un gène ген – это ген. qui vient de cellules humaines ou de bactéries. Неважно, откуда он происходит. Или из клетки обычно, или из бактерий. Son rôle, c'est de pouvoir fabriquer, de donner les codes pour fabriquer des protéines. Давать нужные коды для производства протеинов. Alors, on a un corps humain Человеческое тело qui est fait de 90% на de cellules humaines, de bactéries, pardon, состоит из клеточных бактерий et de 10% de cellules humaines. и на 10% из человеческих клеток. Alors, je vous pose la question. Вопрос задаю. Qui est l'hôte On de vous l'autre? demande de répéter encore une fois. Alors, pourquoi? Pour le nombre? Oui. Alors, dans notre corps humain, В нашем человеческом теле on a 90% de cellules 90% humaines. Non, bactéries. Bactéries, pardon, à chaque fois je me... Бактерий, On a бактериальных клеток. 90% de bactéries 90%, проще говоря, бактерий. et uniquement И 10% всего de cellules humaines. 10% человеческих клеток. On croyait qu'on était les chefs avec 10% de cellules humaines. И мы считали, что мы тут начальники, мы главные, с этими 10% человеческих клеток. On n'est pas les chefs. Но мы не начальники. Qui est le chef? Кто тут начальник? Qui est à la maison et qui reçoit les invités? Кто у себя дома и принимает гостей? La maison, c'est les bactéries. Дома тут у себя бактерии. Et les cellules humaines, c'est les invités. А человеческие клетки, они как гости. Parce qu'elles sont beaucoup plus puissantes. Потому что те намного главнее, мощнее. Pourquoi elles sont si puissantes? Почему они такие мощные, Une сильные? bactérie, elle peut fabriquer toutes les hormones du cerveau. Одна бактерия может производить абсолютно все гормоны мозга. Elle a tous les gènes. В ней есть все гены. Autrement dit, si vous voulez traiter То есть, une dépression, если вы хотите лечить депрессию, traitez vos bactéries. тогда лечите ваши бактерии. Si vous voulez traiter Alzheimer, Если вы хотите лечить traitez vos Альцгеймер, bactéries. лечите ваши бактерии. Quand on est né, Когда мы рождаемся, le nouveau-né n'avait pas de bactéries, rien, zéro. новорожденного нет бактерий, ноль. Alors quand il sort Когда он выходит du ventre de maman, из живота своей матери, il passe par le vagin. он проходит через вагину. Et quand il passe par le И vagin, когда он проходит il через se родовые remplit de пути, bactéries du vagin. он наполняется бактериями из вагины. Les bactéries du vagin, Et elles ont été faites exprès Были pour donner созданы un héritage специально, bactérien au nouveau-né. чтобы передать бактериальное наследие Alors au début, новорожденному. il en a très peu. Вначале у новорожденного их очень Mais à мало. partir de ces peu de bactéries, Но, начиная с этого маленького числа il бактерий, va construire les centaines de milliers, de milliards de будет bactéries. строить сотни, тысячи, миллионы, потом миллиарды бактерий. C'est pour ça qu'on s'est aperçu Вот почему было замечено, que les enfants qui naissent de что césarienne дети, которые рождаются Et qui- благодаря кесаревому et qui ne сечению passent pas par le vagin, и не проходят через вагину, elles ont simplement quelques bactéries У du них всего chirurgien
Несколько бактерий от Voilà, хирургов. donc tu там. vois, c'est le résultat. Non, О, non. вот результат, посмотрите, вот он. Eh Нет, ben, les enfants nés Вот, de césarienne ont дети, которые рождаются после moins de кесарево chances de сечения, у résister. них меньше à la vie шансов que les autres. Vous сопротивляться savez, la nature, elle reprend тяжелым toujours условиям ses droits. жизни, чем у La других ra- детей. Alors, quand on est né, on s'est aperçu que les Когда bactéries, было замечено, что elles когда мы ont fait un рождаемся, accord écrit avec les cellules humaines. бактерии, они как будто подписывают письменный договор с человеческими клетками. Elles ont dit aux cellules humaines, voilà, Они говорят nous, on n'a pas человеческим la клеткам, possibilité d'avoir de la bouffe. у нас нет возможности добывать себе еду. Donnez-nous à manger. Давайте нам еду. Et nous, en А échange, мы on взамен fait deux choses. будем делать две Un, вещи. on apprend à vos cellules immunitaires à se défendre. Первое, мы будем учить ваши иммунные клетки, как защищаться. Et deuxièmement, А on второе, vous protège. On vous protège contre мы toutes les maladies. будем вас защищать против всех болезней. C'est ce qu'on appelle la symbiose Вот это мы называем симбиоз. entre les bactéries et les cellules humaines. Между Vous бактериями savez, и человеческими клетками организма. on a 60 000 milliards de cellules humaines. Вы d'accord? знаете, у нас 60 тысяч миллиардов человеческих клеток. Vous savez qu'elles sont très А intelligentes. вы знаете, они очень умные. Vous savez qu'elles comprennent votre langage. Вы знаете, они понимают ваш язык. Elles sont capables de faire beaucoup de choses. Они способны делать очень многое. Et surtout, elles vivent, А sauf главное, cas précis, sauf cas difficile, elles vivent en parfaite harmonie entre elles. за исключением некоторых особых случаев, они живут в идеальной гармонии друг с другом. Normalement, à part le cancer et beaucoup de choses qu'on Ну, pourrait éviter, исключая какие-нибудь elles крайние vivent случаи entre elles dans раковой une болезни и так société далее. parfaite. Они живут как будто бы в идеальном мире, идеальное сообщество. On voudrait avoir la même chose. Мы хотели бы жить так же, Éviter les accidents, les Kalachnikov et compagnie. чтобы избежать разного рода аварий, несчастных случаев Калашниковых и им подобного. Et c'est la même chose avec les bactéries. То же Elles ont самое и с бактериями. une vie de société qui est У parfaite. них идеальная социальная Elles sont жизнь. organisées. Они организовали свое Par общество. exemple, je vous К donne un примеру, exemple. я дам вам пример. Les bactéries, si on met un microscope là, Если on va мы voir des микроскопом centaines de ткнем milliers de bactéries. вот сюда, мы увидим Vous allez сотни avoir peur. тысяч бактерий. Вы C'est напугаетесь просто. Maintenant, vous mettez un microscope ici, А вот ткнете микроскоп сюда, vous allez voir des bactéries. и там Mais бактерии. pas les mêmes. Но они Parce que je разные, suis droitier. потому что я Parce que правша. j'utilise ma main droite d'une façon différente de celle Потому de ma main что gauche. я использую Si свою j'étais правую руку gaucher, иначе, j'aurais чем d'autres левую. bactéries là. Если бы я был левшой, у Vous меня avez были des бы bactéries другие partout. бактерии. Partout, partout. Au visage, c'est plein de bactéries. И повсюду у нас бактерии. На лице у нас полно бактерий. C'est pour ça qu'il ne faut pas trop se laver. Non, non, mais c'est Вот vrai. почему не надо слишком Il часто ne faut pas, мыться. il faut pas rentrer Нет, я dans la шучу. paranoïa de l'hygiène. Да? Не превращайтесь в параноиков своей Il faut laisser гигиене. les enfants par terre, Оставляйте ваших детей покопаться ramasser в toutes les грязи. saletés, Дайте им pour пособирать мусор. augmenter leur pouvoir bactérien. Повышайте силу их Vous бактерий. savez, il y a 40 ans, on a fait une étude très Вы intéressante. знаете, лет 40 50. назад, там 50, было произведено такое очень интересное исследование. On a pris les Suédois et les Norvégiens. Взяли шведов и норвегов. Avant qu'il existe le vaccin contre la poliomyélite, Это до того, как была изобретена вакцина от полиомиелита. ils mouraient tous de poliomyélite. Они все умирали от полиомиелита. La poliomyélite, c'est la maladie des gens propres. Полиомиелит – это болезнь чистых людей. Si vous n'êtes pas prévenu contre l'immunité, contre les bactéries mauvaises, vous l'attrapez la polio, ou les virus, parce que la polio c'est un virus. Если вы, да, не предупреждены, ваш организм против такого рода бактерий, ну, то есть вирус, да, полиомиелит – это вирус, то вы погибнете от него, подцепите его. Alors on a fait une autre étude en Égypte. Было произведено другое исследование в Et on a Египте. trouvé un taux de typhoïde absolument énorme. И там, Typhoïde. La typhoïde, c'est une bactérie qui, там было найдено огромный процент заболеваний тифозной палочкой. et la typhoïde, c'est la maladie des mains sales. А тиф, да, это как раз тифозная эта палочка, это болезнь грязных рук. Alors là, il n'avait pas assez de bactéries. Тут было недостаточно Et l'autre, бактерий, il en avait beaucoup, mais beaucoup de mauvaises aussi. а тут слишком много бактерий, и Mais il плохих n'y avait jamais de polio бактерий. en Égypte. Но в Египте никогда не было полиомиелита. Donc on sait aujourd'hui qu'il y a une mesure, une certaine Мы mesure. знаем, надо соблюдать определенное равновесие. Donc vous voyez ici le corps humain plein de bactéries. Вот вы видите Des человеческое bonnes, тело, parfois des mauvaises, mais des bonnes la plupart du temps. полное бактерий, хороших, плохих, да, ну всяких.
Et ça, ce que je vous ai dit, I Ah, feed вот you and you protect me. То, что я вам и говорил, да, я научился себя защищать. Alors, comment on va nourrir les bactéries? Как мы будем кормить Les bactéries, бактерии? elles adorent les artichauts. Бактерии обожают adorent l'ail. артишоки. Они обожают чеснок. Elles adorent beaucoup de fruits Они et de légumes обожают qui contiennent des фрукты fibres. и Et овощи, des fibres insolubles, si которые possible. содержат много Mais des волокон, solubles aussi. Elles нерастворимых vont les волокон, manger ну и comme du растворимых. sucre. D'ailleurs, il y en a beaucoup, c'est du sucre aussi. И они любят есть много-много сахара. D'ailleurs, regardez, ça c'est au Вот Nigeria. посмотрите, вот в Нигерии Le soya est fermenté Soya. par le fruit du baobab. Il est fermenté, le soja. соя, она ферментируется с мякотью баобаба. Un soya fermenté, c'est un soya qui est très bon pour les bactéries. Tout ce qui est Fermi- fermenté, c'est magnifique. Соя, которая прошла ферментацию, это прекрасная пища как бы для бактерий. Alors, la deuxième chose, Второе. donc, non, toujours dans, toujours dans le problème du transit et des bactéries, Продолжим эту же самую тему le Baolife транзита est ce qu'on кишечника и appelle бактерий. un adaptogène. Это то, что мы там называем адаптогенами. Il s'adapte à trop et il s'adapte à pas assez. Адаптируется слишком сильно или адаптируется недостаточно Il сильно. va lutter contre la constipation et contre la diarrhée. Он будет бороться с диареей и будет бороться с запорами. Avec Baolife, С Балайфом. vous allez avoir, mesdames, У des вас, selles magnifiques, Дорогие. régulières, bien marron, bien moulées. Дорогие. C'était pas obligé de traduire tout ça. Дорогие, ну, Tu peux. дорогие мои женщины в этом зале, благодаря Балайфу вы будете так хорошо ходить в туалет, вы будете какать так легко, все коричневое, гладенькое, жиденькое, у вас будет все шикарно. Такое красивое, какого вы не видали ни De разу. temps en temps, il faut parler de problèmes digestifs. А что, иногда надо поговорить о проблемах De toute пищеварения. façon, c'est pas l'heure du repas ou c'est trop tard. В любом случае, слушайте, сейчас не время обедать, а ужинать рано. Donc, rappelez-vous, pour Короче, ça, Baolife, régularité. Балайф – это ваш регулярный стул. Et la Запомните. troisième qualité Третье de качество Baolife, c'est qu'elle Балайфа va lutter – это то, contre что он le будет craving, бороться c'est-à-dire le désir de manger, qu'on a quand on fait une желанием diète. есть. Craving. Есть. Craving, Объедаться. c'est- Это Non, le désir de grignotage, бороться с перееданием, с l'envie de желанием manger quand on est- перекусывать. grâce notamment au glucomanane. Благодаря глюкомананам, кстати. Donc c'est un produit qui va aider à Это réduire l'appétit, продукт, который поможет снизить qui va vous donner аппетит. l'impression d'avoir Который toujours даст l'estomac plein вам ощущение, что у вас постоянно полный желудок. et qui réduit donc le désir de manger. И значит, у вас снизит желание Bon. есть. Est-ce qu'il y a d'autres bénéfices santé? Oui. Есть ли еще другие преимущества и пользы для здоровья? Да, есть. On les appelle satellites parce qu'ils n'apparaissent pas tout le temps. Мы называем их сопутствующими, такие спутники, да, сопутствующие, потому что они не всегда Grâce à la проявляются. pectine et grâce à d'autres Благодаря fibres, пектину и on другим peut aider le foie à se Волокна. détoxifier. может этот продукт помочь выводить токсины из печени. Il a été prouvé que cet ensemble-là augmente le taux de fer dans le sang, ce qui est très bon pour lutter contre les anémies. Было доказано также, что такое сочетание в продукте повышает уровень железа в крови, что помогает бороться с малокровием. Et grâce au canneberge, И благодаря клюкве on peut prévenir certaines infections urinaires. можно также заниматься профилактикой инфекций некоторых инфекций болезней мочеполовой системы. Alors il faut prendre quoi? Une cuillère à soupe, Так вот, что и как это надо делать? Берем столовую ça fait à ложку, peu près 10 grammes, это à mélanger приблизительно dans 200 10 millilitres d'eau. грамм, и надо растворить это приблизительно в 200 миллилитрах воды. À n'importe quel moment de la В journée. любой момент дня. Et si vous voulez en prendre plus, vous pouvez en prendre. Если вы хотите выпить больше, пейте больше. D'accord? Да? Donc, Baobab, c'est Baobab. pour votre vie. Это для вашей жизни. Est-ce que vous avez compris avec Baobab? Вы поняли это насчет Баобаба? Applaudissements. Аплодисменты. Bon, ça va?